Президентка Грузії Соломезарабішвілі засудила дії силовиків країни на шостий день протестів. Ті жорстоко били протестувальників, застосовували водомети та сльозогінний газ у мережі. З'явилися кадри з затримань окремих протестувальників. Важче побиття їх. Правоохоронними органами Частина митінгарів відповіла петардами. Нагадаємо, 28 листопада. Прем'єр-міністр Грузії від партії влади Грузинська мрія Ракликовахідзе заявив про припинення процесу євроінтеграції до 28 року. Це спричинило масові протести в Україні, попри те, що поліція затримала вже близько трьохста людей. Людей далі виходять. На вулиці вони кажуть, таке рішення порушує основний закон країни, адже Грузія закріпила мету вступу до ЄС у власній конституції. Тим часом мер Тбілісі кахакаладзе погрожує держслужбовцям, котрі підтримали протести. Він пообіцяв, що кожен, хто вийде на акцію, матиме. Відповідь, що правда, яку саме не поточнив раніше. Низка представників різних державних установ Грузії засудили рішення керівної партії Грузинська мрія припинити призупинити процес вступу країни до Європейського Союзу. Дмитро Шашкін, екс міністр освіти та оборони Грузії, член партії Єдина національний рух з нами на живому зв'язку. Пане Дмитрі, ґаварджоба, і спасибі, що знайшли час. Кагіноджет. Расскажите, будь ласка, последние новости, станом на зараз тбилиси из регионе в грузии, что отбывает. Ну, протесты продолжаются, они будут продолжаться до тех пор, пока не будет выполнено условие проведения новых выборов по международным патронажам. Со своей стороны, русская мечта во главе с русским олигархом пытается начать репрессии в стране буквально час назад. Полиция зашла в офисы оппозиционных партий без ордера суда. Проводятся обыски. И был арестован один из лидеров, лидер одной из оппозиционных партий. Его ударили. Он потерял сознание. И в бессознательном состоянии его похитили. Где он сейчас, что происходит, нет информации. Ну, и по методичкам работают с российским и белорусским, только разница в том, что это не Россия и не Беларусь. 80% населения поддерживает евроатлантическую интеграцию. Это раз. Второе э, на улице вышло поколение Z, которого нет э, активного ни в Беларуси, ни в России, а это люди, рожденные 1995 э, по 2010 год, люди, которые отличаются, молодые люди, которые отличаются способностью принимать огромные волны информации, доверяют только друг другу, говорят на английском языке, на них пропаганда не действует. Это те э, мальчики и девочки, которых мы учили в школах английскими учебниками. Их учили английские преподаватели английского языка из Англии, из Америки, Австралии, Канады. Это те люди, которые получали компьютер с 2010 года, как только они заходили в школу с первого класса, все отличники получали компьютеры. Так что это те дети, которые называют, которых называют поколением Миши. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, з приводу е, насильницьких дій е, з боку е, представників силового блоку, що е, характерно для е, цих насильницьких дій, бо була інформація, е, знову ж таки, вона е, не перевірена, але була інформація е, від, е, від людей, які в Грузії е, значить, знаходяться, що хтось з спецпризначенців, ну принаймні, що люди чули навіть російську мову, але так це. не характерно для грузинских силовиков чтобы они разговаривали російською. Ну Сейчас власть Российской Мечты обладает ресурсом приблизительно 5-6 тысяч а, человек. Это люди, которым платят большие деньги, платят за то, чтобы они как раз были, скажем так, спинным мозгом вот этой власти, для того, чтобы они ее обороняли. Это 5-6 тысяч человек. Я не думаю, что сюда могут привести э, или сейчас они находятся, какие-либо российские э, представители из России. У россиян своих э, проблем огромное количество. Не надо... Э, я не думаю, что у них есть и реально у них нет ре, ресурса Для нападіння на другу страну, і для участі в таких акціях другої країні. скажіть, будь ласка, ви моделювали собі ситуацію, як вона може розгортатися далі, і е, куди ну де стеля? Де е, стеля, куди е, дійдуть обидві сторони до якого рівня чи ескалації, е, чи до тієї точки, де е, е, якесь рішення буде прийнято? Ну, смотрите, российский олигарх Ведина Иванишвили убил политический процесс в Грузии. С 2012 года в чем он был хорош, это в том, что он создавал видимость того, что политическим процессом можно поменять власть. Михаил Сакашули в 2012 году, когда мы проиграли выборы, за полчаса передал власть. И в ДНК грузин отложилось, что можно менять любую власть выборами. Они это хорошо стимулировали. В 2016 году, в 2018, в 2020 все время были разговоры о том, что вот чуть-чуть и можно поменять. И когда весной были большие митинги против русских законов, многие говорили, многие говорили что сейчас чуть-чуть весной, осенью пройдут выборы и все. Ну, выборы по оценкам международных организаций были несправедливые, нечестные и несвободные. Так что это были не выборы. Их Легитимация не признана ни Европейским Союзом, ни Соединенными Штатами Америки. Так что э, порвали на голове у грузинского народа принцип выборов. Второе, что порвали на голове грузинского народа, это Конституция, которая, 78-я статья Конституции, говорит, что правительство Грузии должно делать все для того, чтобы страна зашла в Евросоюз и в НАТО. Это нарушили Конституцию. Так что грузинскому народу не оставили ничего, кроме протестов. Так что теперь осталось два варианта развития событий. Один короткий, второй длинный. Длинный вариант это месяцы, которые будут продолжаться эти протесты. Они когда-то будут стихать, допустим, на Новый год, потом подниматься после Нового года опять и так далее. Но это будет многомесячно. Вы это видели в разных странах, в том числе и в Украине. Есть вариант короткий. Для короткого варианта надо, чтобы наши западные партнеры немножко отошли от предрождественской лихорадки и при цели конкретные шаги. Шаги, которые делают, допустим, балтийские страны. Ведь у всех людей, которые сейчас избивают людей, врываются в офисы оппозиционных партий, похищают людей, у них есть все фамилии и имена. Они все хранят деньги в банках. Они получают зарплату через банки. И вот когда бывший генпрокурор Грузии был санкционирован Соединенными Штатами за шпионаж, по получил в России, это реальность Грузии, бывший генпрокурор официально санкционирован Соединенными Штатами Америки, Грузии за шпионаж в пользу России. Вот тогда грузинские банки моментально заморозили все его счета, потому что никто не будет ссориться с Ситибанком Америки, потому что все переводы долларов идут через Ситибанк. И у всех этих людей есть деньги. Олигарха, миллиарды, они тоже хранятся в банке, они не хранятся в чемоданчиках. Так что эти люди грабят страну, как Янукович грабил страну не из-за того, что они такие идейные э, большевики и строят здесь Российскую империю. Э, нет, это люди тупо любящие деньги, которые понимают, что вот так они эти деньги украдут. Так что мы ждем наших э, западных партнеров. Народ Грузии показал, что он веками борется за свою независимость и он продолжает бороться. Дмитра, у нас 4 хвилини. Хочу два питання встигнути з вами обговорити. Там по 2 хвилини на кожне з вашого дозволу. Перше воно ніби об'ємне, але от так як ви розумієте, в рамках 2 хвилин, якщо є інтерес Росії в Грузії, він який стратегічний? Геополитический интерес. Первое – это обход санкций как импорт, так и экспорт. Через Грузию уходят микрочипы из Гонконга. Они не идут через китайско-российскую границу, они идут через Грузию. Все, что в душе угодно, идет через границу России и Грузии. Туда и обратно. Экспорт. Нефть завозится в Грузию, меняется сертификат происхождения. Под видом грузинской нефти, мазута, дизеля, бензина оно уходит дальше. Мы не производим ни мазут, ни дизель, ни бензинных заводов таких нет. Это первое. И второе, им нужен средний торговый путь. Китай, Казахстан, Азербайджан, Грузия, Турция, они хотят его поставить под контроль, потому что верхний закрыт, это Байкаламурская магистраль, в нижнем проблемы из-за проблем на Ближнем Востоке. И они хотят взять под контроль средний торговый путь, подсоединить Адлер через оккупированную Абхазию к трем портам Грузии, чтобы компенсировать блокированный Новороссийск. Против этого огромный ресурс имеет Эрдоган, который уже заявил, что он здесь гарант безопасности, а не Россия. Ну и на финал, вы знаете, такое вопрос, которое, мне кажется, хотели поставить много кто из украинцев вам. Дмитрий, что стало с Кахабаром Каладзе, которого так любили и в Киеве, и в Милане, и в Тбилиси? Деньги, власть. Эти два компонента развращают людей. Деньги и власть, правда, развращают, это не какая-то пакетика, это не какие-то высокие слова. Есть люди, которые могут устоять перед деньгами, есть люди, которые могут устоять перед властью, такие как Михаил Саакашвили, например, которые их не развращают ни власть, ни деньги. А есть люди, которые, как Ахакаладзе, к сожалению, которые не смогли устоять перед вот этими двумя вещами, перед властью, перед деньгами. Тут три крапки. И э, уже на постскриптум. Какие планы, если вы знаете, и в оппозиции, и э, вот что до протестов у людей. Далее. Будет продолжаться протест. Понимаете, грузинская русская мечта, она не понимает одну вещь. Когда вот я говорю вам о поколении Z, это люди самоорганизовывающиеся. Они сейчас бегают по офисам э, оппозиционных партий, ищут инструкторов ЦРУ и ми -6. Я не шучу, это они правда считают, что здесь сейчас толпами инструкторы ЦРУ подготавливают вот этих людей. Это же российская методичка, российский нарратив. Они правда в это верят. Они не могут понять, что это вообще другие люди. Им не нужен э, ни, никто, для никакие инструкторы для организации. Они защищают свое будущее, будущее своей страны. Они не хотят, как их приглашает сейчас Министерство образования Грузии, ездить в Багдад на учебу. Они хотят ездить в Берлин, в Лондон, в Париж, в Нью-Йорк на учебу. Они в Багдад. В пускай ездят дети русской мечты со своими российскими кураторами. Посіб вам велике за те, що ви знаходите час і можливість е донести до нас е з перших вуст, те, що відбувається зараз у Грузії Дмитро Шашкін, екс-міністр освіти та оборони Грузії, член партії Єдиний національний рух був з нами на живому зв'язкові товариство у рамках нашої рубрики, яка називається Глобальний контекст. Ну а вас я запрошую підписуватися на всі наші соціальні мережі телевізійного каналу. Прямий ви прекрасно знаєте YouTube, Telegram, канал навіть у Тіктоці.